мозги полетели, блин, не в ту сторону. Чё ты летишь? Заебала ты, ебатори. Сейчас взяла с собой самокат, может, уточка. Самокат. Я сумкой пойду, но я не могу. Сумка и Алиса. Жаль, конечно, этого добряка. Хотела бы я, конечно, с Алиской погулять. Ты пойдешь с папой Луну выгуливать с самокатом? Блин, я не разорвусь на двоих. Она так быстро на самокате ездит, а Луна в другую сторону часто тянет. Так что... Ну, блин. И кого папа должен выбрать? А тут я Унька сказал. Алису. Понятно. Не, сейчас не выгуливаю я в парке, как бы не хотела. Что-то мы с мамой по Кате стояли, ждали возле площадки. Такое ощущение, что, знаешь, вот очень повышенная влажность. И вот ветерка ни малейшего, и как будто бы вот душно невозможно. Такое ощущение, сейчас упадешь, нет сил стоять просто. Что у меня, что у мамы. Мне очень понравился этот пляж. Тебе понравился? Тихий-тихий такой. Мне слово. И он мелкий. Так, ну я думаю, я уверена, что мы на этот пляж еще приедем. Так, мне кажется, мы с Алиской решающие звезды. Ну, разумно. Декатлон проехал. Но он же не работает в такое время. Повезло, повезло. Тащить будет продукт. А ты что, прям много набираешь, что ли, будешь? Ну, иди ты без меня тогда. Oh, darkness, my old friend. Блин, Костя, опять ты на тубочку ложишь, это грязный намордник.